Всем здравствуйте! Сегодня будем готовить незабываемое турецкое печенье, которое переводится как стук сердца. Для начала нам нужно сварить сахарный сироп. 2 стакана сахара, добавляем 2 стакана воды, хорошо все перемешиваем, добавляем лимон и после закипания варим 15-20 минут. Если вы хотите, чтобы сироп был гуще, варите 20 минут, можно и 25 на среднем огне. Но для этого печенья достаточно и 15 минут. Количество всех ингредиентов я оставлю в описании. Теперь приступаем к приготовлению самого теста. Для этого сливочное масло, молоко, растительное масло, манная крупа, несладкий йогурт. Все хорошо перемешиваем. Масло у меня из холодильника. Теперь добавляем ваниль и соду. Постепенно добавляем муку, замешивая мягкое эластичное тесто. Тесто должно быть приятным на ощупь, мягким, не липнуть к рукам. Сначала я замешиваю просто в емкости, потом уже переношу замешивать на поверхности. Тесто уже мягкое, эластичное, не липнет к рукам. Скручиваем из него колбаску и делим на части. Режем примерно по 1,5 сантиметра. У меня получилось 23 таких штучки. Формируем печеньки. Это можно делать просто на столе без узора или же подобрать что-нибудь, чтобы сверху самой печеньки получился какой-нибудь узор. Разминаем тесто, добавляем туда орехи, семечки. Вообще в оригинале это печенье готовится с грецким орехом, но я решила сделать с арахисом и семечками. Вот закрываем как вареник. Все, печенька готова. Делаем так со всеми остальными. Слаживаем печенье на противень и выпекаем до золотистого цвета. А у меня получилось 40 минут на 180 градусов. Печенье хорошо отстает, оно не прилипает. Перелаживаю в емкость поглубже и буду заливать сиропом. Сверху прямо на печеньку хорошо поливаем сиропом, чтобы печенье хорошо пропиталось. Оно должно быть в сиропе примерно до половины. Теперь все хорошо накрываем. У меня печенье настаивалось всю ночь. Утром я его еще перевернула, чтобы хорошо пропиталась верхняя часть, буквально на пару часов.
Теперь переворачиваем его обратно. И по желанию можно украсить или орехами, или фисташками. У меня кокосовая стружка. Все, наше печенье готово. Пропиталось сиропом, оно очень вкусное, сладкое, внутри орешки. Поверьте, его тесто незабываемо вкусно. Если вы один раз попробуете, вы уже его не забудете. Приятного аппетита!